Престиж. Очень вкусная, красивая ягода. Очень тяжелая. Такие красивые громкие у нее поспевают. Так. Эти кустики были посажены осенью. Поздной осенью, поздней осенью. Вот мы видим, что по три цветоноса хороших у нее уже есть. И отличный урожай. Несмотря на то, что она посажена осенью, да еще и после пересылки. Красавица. Ягода очень тяжелая. Красивая. Мы занимаемся ранним земледелием. Ягоду. До плодоношения ничем не обрабатываем, во время плодоношения также, даже вот видно, что немножко пятнышки есть на ягодах, но мы ничем ее сейчас не обрабатываем, уже после того, когда снимаем урожай начинаем обрабатывать травами рядышком у нас федераты, это удобрения наши, мы их <кхем> скашиваем или вырываем просто вот так, вырываем и укладываем под кусты вот так Укладываем под кустики. Это идет отличное мульчирование. Земля. Вот сейчас она у нас не пересыхает, сейчас она защищается от солнца нашим, нашими сидератами. А потом мы просто ее вырываем, укладываем, и тоже у нас получается мульча. И она также не дает земле высыхать и нагреваться. Усики дальше идут и укореняется, это высыхает мы присыпаем слегка земелькой, оно высыхает и отлично идет подкормочка потом для усиков. Усики укореняются и отличная корневая система получается. Так что федеральное удобрение нам помогает и сейчас, даже в том смысле, что она приглушает бурьян, бурьян не растет. А для клубнички она не мешает. Вот так. Теперь она будет чистенькая и красивая. горчица листовая или масляничная речка отличные помощники для клубники они отпугивают личинок майского жука и других вредителей и хорошо перегнивают, перепревают и дают отличное удобрение для корней клубнички вот такая красавица получается у нас теперь клубничка с органическим земледелием, без капли химии, даже всяких разных препаратов.